Буквально позавчера мы здесь всю проводку электрическую заменили. Сейчас будем устанавливать натяжной потолок. Будет вот здесь 5 светильников и один при входе. У нас отдельные группы. Получается, при входе в прихожей отдельный вот этот участок, отдельно будет светильник. 5 точек распределено вот здесь. Вот чтобы было понятно помещению. В самой прихожей отдельная линия будет. И здесь вот здесь сейчас лампочка висит. 5 будет отдельно включаться сразу. Вот удобно. Вот все вот подключено под себя для любых мастеров. Все удобно, все понятно. Нет опасений, что там пробьешь что-то, проводку какую-то. Вот все видно, все выходы, откуда его проходят кабели. Ну, уже поменьше инструмента для натяжных потолков. Пылесос, пушка. А еще здесь у нас есть ручной инструмент, весь у меня здесь в рюкзаке полностью. И баллон. Закладные готовим. Все, уже все приготовили. Вот последний остался. Все. Все, защелкнул. Чтобы не было нагрева, только оригинальный клей используем. Это все вот так вот прячем вот сюда, наверх. Ну, Серега, давай. Ты видел? Да. Процесс пошел, натяжки потолка. Сейчас Серега, короче, натягиваем. Я пока снимаю просто, а так... Так жарко, да? И остался у нас один внешний угол, один из самых сложных. Все, вот конечный результат. Все светильники здесь. И отдельно там. Можно вот небольшой свет, если нужно, одну включить.